История того места, где сейчас расположен Шишкин, началась еще 50 лет назад. В сейчас уже кажется очень далеком 1970 году. Именно тогда данная территория была выделена под рекреационные цели. И с тех пор тщательно сохранялась и оберегалась законодательством. И сохранилась в своем первозданном виде. Полная же реконструкция отеля состоялась в 2012 году. И сейчас Шишкин это полноценный четырехзвездочный курорт в центре соснового леса, которому уже почти сто лет. Дело в том, что зонд загрязнения от больших мегаполисов распространяется на 80-100 километров радиусом и в зависимости от направления ветра. И только выехав за отметку 100 километров от города, вы можете быть по-настоящему уверены, что вы дышите чистым воздухом и на самом деле оздоравливаетесь. А пригородные комплексы это всего лишь компромисс с самим собой. Шишкин ⁇ это прежде всего семейный курорт. И разнообразный номерной фонд позволяет подобрать номера или коттеджи для семьи любого размера. Наша философия ⁇ это дети заняты, родители свободны. Ежедневная анимация, походы, барбекю, мастер-классы позволяют занять детей и дать родителям больше свободы. И одновременно отдохнуть родителям и с детьми, и без детей. Большая и хорошо охраняемая территория отеля дает родителям чувство спокойствия, так как куда бы ни побежал ребенок, он не покинет территорию отеля. Движение транспорта по отелю тоже запрещено, поэтому любые игры на дорожках или на асфальте полностью безопасны. Уникальной особенностью Шишкина является то, что из любого крана в отеле течет артезианская вода. Этой же артезианской водой заполнены наши бассейны. И на этой же артезианской воде наши повара готовят вкусную европейскую кухню. Шишкин находится всего в 160 километрах от Киева. Это два часа по легендарной трассе Е95. И это очень удобно. У вас изменились планы, что-то отменилось. Вы прыгнули в машину через два часа, и вам подают уже вкусный ужин посреди соснового леса. Здорово! Украинцы уже постепенно избавляются от стереотипа о том, что отдых – это исключительно море, пляжи и испепеляющее солнце. Отдых – это перемена картинки и обстановки. Это замена городских высоток на высокие качающиеся сосны. Это замена выхлопных газов на кристально чистый воздух, полный фитонцидами. Это замена экрана компьютера или телефона на прогулку с семьей, с детьми, в шумные игры, в выбивалу и квача. Это замена, казалось бы, бесконечного рабочего дня на пару часов, проведенных в спа-центре под руками изысканных мастеров. Вот как выглядит сегодняшний отдых. А я вот намеренно не ставлю в спортзале беговые дорожки. Потому что я считаю, имея такой лес, бегать в зале это просто преступление перед самим собой. В любую погоду лучше в лесу. Вот в любую. И очень часто на парковке отеля мы слышим детский плач, когда детям объявляют, что пришло время уезжать из Шишкина. Они очень этого не хотят, очень не любят.